Пойдемте покажу. Мы находимся в доме 160 квадратов. Это кухня. Она объединена с гостиной. Кухня под потолок. Фасады сделаны из плиты Эгер, Хромикс бронза. Столешница из компакт-плиты, тонкая и влагостойкая. Здесь нет ручек, установлен черный профиль гола по всей кухне. Столешница увеличена по глубине, здесь 65 сантиметров, поэтому у вас будет больше пространства для готовки. Мойка здесь подстольного монтажа. Выглядит дорого и стильно, удобно убирать со столешницы и не скапливается грязь. Для того, чтобы не разбивать фасад, в этом модуле мы сделали скрытые ящики. Там можно хранить столовые приборы и посуду. Здесь у нас СВЧ и духовой шкаф и встроенный холодильник. И самая главная фишка этой кухни — это витрина с подсветкой, с фасадами из черного алюминиевого профиля.